обратиться сейчас участникам семинара. Добрый день, уважаемые коллеги. Я хотел прежде всего поблагодарить ICC, Международную торговую промышленную Палату, Ассоциацию Газовщиков, которые совместно с нами приняли решение провести семинар для потребителей газа и детально осмыслить, что же следует сделать по исполнении принятого закона о газовом рынке. Сам по себе и закон, естественно, это необходимая схема, для того, чтобы избежать монополизма в газодобыче, в газопотреблении и в газодоставке. Так я грубо говорю. Но как все новое и спеченное где-то может быть наспех, имеет много недостатков. И поэтому тут правильно говорили, что в только что принятый закон нужно вносить поправки, изменения, дополнения. А самое главное – разработать четкий, ясный механизм для всех. Для добытчиков, для э, поставщиков и для потребителей. Начиная от самой схемы, как таковой, и кончая ценовой политикой и договорными обязательствами. Поэтому я считаю, что сегодня такой деловой, практичный разговор должен закончиться разработкой конкретных предложений, которые должны быть э, изложены в четких позициях по замечаниям, предложениям, изменениям законодательства. Мы с Александром Владимировичем Романовским, который здесь присутствует народным депутатом, готовы выступить, так сказать, от нашего имени внести соответствующие предложения в законодательные акты, с тем, чтобы уже в ближайшее время принять на общенациональном уровне Верховной Радой соответствующие законы, которые бы ясно и четко давали ответы на все вопросы, которых у нас сейчас немало. Поэтому я желаю успешной работы всем вам. Желаю, чтобы не только мы могли, как говорится, выговориться а и сформулировать четко, ясно те позиции, которые нам нужны в законодательном акте. Спасибо за внимание.